Кто из вас знает, для чего нужна эта пленка? Эта пленка нужна Даниилу для того, чтобы он менял шлифы на дисплеях. А сервисы нам приносят дисплей с оборванными шлифами, либо залитые, на которых зеленый экран. И выкидывать такие дисплеи ни в коем случае нельзя. Мы просто берем новый шлейф. Вот здесь вот они у нас лежат. Видите, новый шлейф. Приклеиваем его к дисплею по новой технологии, которой владел Даниил. И приклеивается на эту пленку. И мы экономим 10, 15, иногда 20 тысяч клиенту, восстанавливая этот дисплей. Так что, уважаемые друзья, эту пленку важно, кстати, хранить в холодильнике. Даже в морозилке вообще в идеале. И очень важно смотреть на срок годности. Видите, здесь 2026-03.